самом начале XX века на углу Михайловской набережной и Алексеевской улицы по проекту архитектора Бойко был построен двухэтажный особняк с куполом, широким балконом и мезонином. Чуть позже был достроен третий этаж. Хозяевами этого кирпичного дома были братья-промышленники Спиридон и Григорий Ксандопула. Во время революции они продали дом и уехали в Грецию. В 1922 году здание было муниципализировано таможенному ведомству. Ныне это жилой дом. Конечно же, жители Сухума, которые периодически проводят вечерний променад, обратили внимание, что в доме братьев Ксандопула на первом этаже открылось какое-то очень интересное заведение. И мы тоже узнали, что ты архитектор вот этого дизайна. Расскажи нам, пожалуйста, что хотели заказчики и получилось ли у тебя как архитектору-проектировщику сделать этот заказ? Мгм. Ну, вначале, наверное, скажу о том, что иногда, когда, может быть, у меня много работы или есть интересные проекты, когда мне хочется кого-то еще подключить, в некоторые проекты я подключаю свою подругу, коллегу по совместительству, она архитектор-реставратор Лану Чхинджери. И в этот проект тоже, если я не ошибаюсь, 2 или 3 года назад уже, в первая часть Аби, я тоже ее подключила. Лане тоже очень понравился проект, и она говорит, ну давай вместе подумаем, что можно тут сделать. На самом деле на тот момент, сразу оговорюсь, что этот проект на 2 части разделен, потому что изначально заказчики обратились 2,5, наверное, года назад, может быть, даже уже 3, возможно, точно не скажу. И было маленькое очень помещение, и которое было уже на тот момент поделено на полуэтаж. Уже образовался этот антресольный этаж. Мы, конечно, тут вход был переделан, тут вход был вообще с улицы, сделали из оконного проема дверной проем. В общем, было много на тот момент нелепых решений, как мне кажется. Естественно, все это было демонтировано. У нас была задача сделать интерьер для кафе, для ресторана турецкой кухни. Вот. На тот момент ресторан сложно сказать, потому что места было очень мало. Кухня, мне кажется, мы насколько возможно было то, что у нас было дано на эту территорию, мы как-то смогли спланировать все, и санузел, и кухню, как-то мы смогли это все уместить. И вот, по-моему, опять же не помню, 2,5 года назад вот это кафе, оно открылось, Аби. И через какое-то время, через, наверное, полгода, возможно, год, заказчики снова к нам обратились, и мы, естественно, опять же, я привлекла уже к Лану, потому что это было бы неправильно, потому что в этой части мы с ней разрабатывали, проект, и в следующую часть, естественно, я тоже привлекла Лану. Вот, но хотелось бы сказать вот насчет названия сейчас, то, что первое мне... Аби. Да, вот на самом деле на первых наших встречах с заказчиками, опять же, я не знаю, так получается, что вот такие объекты общественные, коммерческие, которые мне интересны как архитектору, все-таки это дизайн, да? Мне интересно участвовать, именно проектировать такие пространства вот общественные, мне правда интересно как архитектору. И на первых наших встречах с заказчиками тоже у нас случился коннект, их там 3, но они как-то тоже слушают друг друга, слушали нас, и вот мы как-то сработались тоже очень хорошо, с ними тоже вот было правда приятно работать, и они тоже на первых встречах не знали, как назвать, они знали, что это будет турецкое кафе, знали, что тут будет турецкая кухня, но они не знали, как назвать, вариантов было куча, они думали там Истамбул, все такие, знаете, классические, шаблонные, мне кажется, названия там
В общем, начиная от Чайханы, заканчивая Стамбулом, Босфором, Гранатом и так далее. Но я еще понимала, а мне вот, знаете, когда ты проектируешь все-таки пространство, ты хочешь полностью в нем участвовать, даже вот какие-то дизайнерские элементы, там вывеска, Во всех логотип, мелочах. да, во всех мелочах хочется участвовать. И я сразу же в ту же секунду, мы вот стояли у здания с заказчиками, и вот они вот эти варианты предлагали, и в какой-то момент говорят: девочки, ну, не знаю, ну вот сами вы тоже подумайте, может, вы нам что-то предложите. Я стала в голове сразу же, у меня мысли стали появляться. Я понимала, что мы стоим у памятника историко-культурного наследия, у памятника архитектуры. Это здание братьев Ксандополу, дом братьев Ксандополу, в котором находится это кафе сейчас. Я вот этот момент как-то зацепилась за слово «брат», и мы с Ланой ушли от наших заказчиков, просто пошли по набережной, идем, мы молчим, а я все это время, у меня в голове мысль, ну, я стала думать, а на тот момент вот Лана, моя подруга, она стала изучать турецкий. Уже какие-то слова, что-то знала. Ну, у меня и брат очень хорошо знает турецкий в совершенстве, он там учился и в Ашране, и там учился, в общем, знает турецкий. Думаю, если что, у него тоже спрошу финально. Хотелось просто как-то, знаете, выстрелить и сказать заказчикам: вот так, давайте вот так. И я такая говорю: так, Лана, а как на турецком будет брат? И Лана говорит, кажется, Аби, вот что-то такое. Я сразу же у брата спросила, он мне тоже сказал, что это вот в разговорной речи между строк используют как, ну, к брату, там, обращение, просто вообще вот образно брат. Обращение. И я вот как-то за это зацепилась, мне показалось, это привязка и к зданию, и это в то же время короткое, лаконичное название. И, ну, я, конечно, не знаю турецкий язык, я не могу прочувствовать полностью, в каком контексте это слово используют. Ну, вот я как-то у них поузнавала, они сказали, ну, это так, вот, ну, как налегке, в принципе, можно. И в то же время, мне кажется, брат — это что-то вот тебя, которое, если вот относить это к кулинарному, например, искусству, это такое, что вот ты домашнее что-то, вот вроде ты приходишь к себе домой, вот как-то я стала вот это к этому тоже привязывать, подвязывать, и сказала это заказчикам. Я придумала, мы придумали, давайте вот так. Но вначале они как-то отреагировали так, что, ну, они несколько раз это воспроизводили. На тот момент они не сразу сказали, точно так назовем, но я их как бы по чуть-чуть дозированно говорила, и они как-то тоже привыкли, да, вот сколько мы названий не передумали, ну, на самом деле подходит идеально. И вот так и получилось, и они назвали Аби. И мне кажется, что, ну, они ни на секунду не пожалели, потому что, естественно, после этого мы очень много раз это обсуждали, говорили про название, и они говорят, вот как получилось, это идеально, и вот все. Теперь все, кроме Аби, мне кажется, у них, во-первых, уже как сеть пошла, и она вот закрепилась, и все, уже все их знают, как Аби, у них уже все, франшиза. Ну, честно говоря, это очень креативно. Ну, во-первых, еще и потому, что дом братьев Ксандопола. Да, ну да, это первоначально было. Ну, просто заложено. Вот как все переплетено, интересно. Но вот мы, проходя, жители Сухума, даже не предполагали, что Аби именно имеет такое происхождение. Ну и, наконец, как вы справились с пространством? Ну, на самом деле, как оказалось, такая кухня, ну, турецкая, восточная кухня очень популярна у нас в Абхазии, многие любят ее. И вот этого небольшого пространства, которое изначально мы подготовили, Аби, оно не хватало, к сожалению. Там было мало места все равно, несмотря на то, что мы все, что можно было, грубо говоря, выжили из этого пространства, сделали больше посадочных мест, но, к сожалению, на такую кухню там нужно отдельно делать печь. Хотелось, чтобы человек, который попадает в это пространство, опять же, чтобы его я это уже как-то говорила, что мне важно, чтобы человек, который заходит в общественное пространство, чтобы он, ну, такое, как, например, кафе, ресторан, там, магазин, чтобы в этот момент человек мог переместиться в пространстве, как будто он находится в другом месте. Так как мы привязку имеем к Турции, мне хотелось, чтобы человек, заходя в это пространство, чтобы он не ощущал, что он находится в Сухуме, или чтобы это был какой-то классический шаблонный интерьер. Мне хотелось, чтобы человека переносило вот именно
вот в эту восточную сказку, Атмосферу. в атмосферу Востока, в атмосферу Турции. Ну, мне кажется, что на самом деле это получилось. Мгм. Даже в маленьком Абе. А когда уже Аби расширился, мне кажется, мы смогли сделать, ну, например, вот эта расписная колонна, которая появилась там, она тоже вот как-то нас, мне кажется, как сказать, погрузила вот в эту атмосферу полностью. Как она появилась, расписная колонна? Она, ну, когда мы попали в это помещение, там, конечно, уже из советских времен не было никакого ремонта, там была абсолютная разруха, помещение было поделено на непонятные вообще какие-то комнатушки, было, ну, состояние было ужасное, но мы разглядели в центре этого, ну, можно так сказать, в центре этого зала колонну, которую мы понимали, что, ну, во-первых, она не только декоративную может функцию нести, она в первую очередь несет конструктивную функцию. Эта колонна, я сразу же поняла, что она должна быть акцентной частью, акцентом в этом конкретном интерьере. Знаменитая колонна, да? Давай подойдем к ней. Что ты скажешь о ней? Она, конечно, сразу окунает в атмосферу такой османской культуры, да? Да. Ну, эту колонну мы тоже привлекли девушек, молодых, талантливых художниц сухумских. Это Миранда Кишмария и Мария Последова. У них тоже есть фирма уже небольшая, где они расписывают интерьеры, общественные пространства, в общем, частные. И вот мы с ними связались, тоже, опять же, предложили свои варианты, свои эскизы. Они нам, как художники, тоже подкорректировали по цветам и так далее. И вот они приступили к росписи. И вот это все две молодые, хрупкие девушки выполнили вручную. Вначале сделали эскиз карандашом, а далее расписали вот эту колонну. И мне кажется, что она является центром, мне кажется, этого интерьера, центром композиции этого интерьера. Сабина, ну вот эти звезды, видно, что перекочевали вот в эти световые панно, именно, да? И, они сюда перекочевали, они перекочевали в плитку, которая находится там, где мангал у нас, тоже рисунок повторяется. Вот, они перекочевали в витраж. К сожалению, чуть-чуть витраж это не то, что мы представляли по цветам, но тоже туда перекочевался. Да, это такое окно. Ну и мне кажется, вот эти акцентные детали вообще всего интерьера. Вот какая вообще у нас была концепция? Нам хотелось, чтобы это было пространство легкое, воздушное, светлое, чтобы у нас, знаете, как мне так кажется, что у нас есть такое понятие, когда это связано с Востоком, что это что-то темное, что какие-то темные. Но я абсолютно против этого. Мне наоборот. Мне кажется, что это что-то такое, это яркое, но в то же время должно быть, мне кажется, светлое, воздушное. Ну, как-то хотелось, чтобы был какой-то фон в виде белых, светлых стен, натурального камня, который здесь и так присутствовал у здания, там, кирпича, кирпичной и каменной кладки, и добавить сюда яркие детали в виде какой-то орнаментированной плитки, цветной плитки, а вот эта плитка веер, которую все у нас до сих пор спрашивают, где вы ее приобрели, где покупали. Ну, мне кажется, здесь вот идея была в этом, чтобы акцентные детали были там тарелки, вот эти люстры, которые подвесные, они тоже подчеркивают высоту этого помещения и воздух. Вот. Ну и да, конечно, вот эти декоративные ниши, которые мы сделали. А почему они здесь оказались? Потому что здесь у нас проем появился, который объединяет старое помещение Аби, которое первоначально появилось, с новым. И он появился и просилось сделать еще здесь арки. Да. Ну вот они получились как декоративные ниши, мы сделали подсветку, сделали вот такие накладные панели и... Вот что вышло. Вышло здорово.
очень впечатляет и на самом деле переносит в атмосферу такой вот этой османской цивилизации. Я смотрю на тарелках крутящиеся дервиши у вас, да? Да, да. Это тоже один из элементов да, османской культуры. Это учение древнее о крутящихся дервишей. Теперь я бы вот еще хотела вот об этом помещении. Вот эти природные камни вы оставили. Да, мы их просто покрыли. Обыватель бы просто замазал бы. А я вам больше скажу, до того момента, когда мы приступили к обмерам даже, здесь так и было. Здесь частично помещение, извиняюсь, было закрыто деревянными панелями, вагонкой, как мы говорим, обшивкой, представляете? И там тоже было, а так как это темное все-таки помещение было изначально, почему здесь появилось больше света искусственного? Потому что это требовалось, там было очень темно, плюс черные, они покрасили морилкой какие-то элементы, они были прям темные, деревянные элементы, это было, на самом деле, давило прям на тебя. Сабина, самое интересное, вы просто обнажили ту красоту, которая была, вот эти же камни, вот эти же арки, оно же все было? Арки нет. Арки это мы все... здесь вот эта стена, это несущая стена, но на самом деле здесь дранка. Здесь, да, вот эта стена, она, да, такая была дряблая. Мы понимали, что мы ее будем обшивать, укреплять вначале, потом обшивать, потому что мы планировали, с другой стороны, эта стена завешена, прям хорошо завешена тарелками, они тоже имеют вес, мы это все понимали, и поэтому эту стену мы обшивали. Да, вот эти две, вот наружная стена и вот эта стена, по центру которая идет, они каменные, да, каменные кладки, и тут абсолютно, конечно, мы понимали, что это нужно оставлять, обнажать. Но, опять же, хочу сказать, выразить огромную благодарность именно заказчикам, потому что они тоже абсолютно нас поддерживали, очень слушали, это очень важно. Это важно и для архитектора, потому что, как сказать, у тебя, ты не отчаиваешься, у тебя есть стимул, когда тебе нравится проект, ты полностью отдаешься. И мы сюда, на самом деле, даже когда первый Аби делали, мы тогда чуть-чуть были младше, помоложе, и мы настолько любили это место, настолько любили заказчиков, этих людей, с которыми работаем, что мы вот на самом деле относились как будто это мы делаем на самом деле для себя, это приходим в наш дом. Но мне кажется, у нас получилось сделать так, чтобы человек, который сюда заходит, опять же, вот вернусь к тому, что для меня важно, окунался именно в другую атмосферу, что он попадает куда-то на восток, и в то же время он выходит и понимает, что он находится в Сухуми, что он находится на набережной. Мне кажется, это получилось сделать. Благодаря еще вот этому свету теплому. Знаете, атмосфера, которая передает сам кирпич, натуральный вот камень кирпич, кладка каменная. Благодаря всему этому, мне кажется, получилось у нас это сделать. Интерьер свидетельствует о том, что вы с Ланой очень вложили сюда всю свою душу, очень трепетно. Абсолютно не льщу вам, но вам это удалось. Это правда, еще не зная, кто автор этого дизайна, и я испытала просто удовольствие от пребывания здесь. Спасибо. Сабина, вот изнутри видно, что какая очень интересная кирпичная и каменная кладка, и что все это вы сохранили, и что мы видим дом в своем таком первозданном виде. Это, конечно, очень важно. Вот о лестнице, что ты скажешь? Она кажется вообще невесомой, как парящей в воздухе. Да, мы на самом деле хотели добиться такого результата, чтобы чтобы перила были очень тонкими, но в то же время понятно, что по лестнице должны передвигаться люди. Насколько возможно было, укрепили ее. А вот мы хотели, чтобы она была как будто подвешена. Вот настолько легкая оказалась. И поэтому мы выкрасили, получается, саму конструкцию лестницы в серый цвет, чтобы она была особо незаметная. А вот эти как будто подвесы мы выкрасили в черный цвет, чтобы было понятно, что она как будто висит. И, естественно, она уходит в потолок, крепится там, и
Это ощущение, мне кажется, это чувство у каждого есть, что вроде как она есть, но в то же время она как будто парящая лестница. Сабина, ну, конечно, и не обратить внимания на эти изумительные тарелки. Вот эта идея с тарелками как пришла вам? Вообще в турецкой культуре это актуально? Да, да, конечно, это актуально. Я вам больше скажу, все эти тарелки были привезены из Турции. Каждая тарелка уникальна, здесь нету ни одной, которая повторяется. И вот даже с заказчиками, один из заказчиков находился в Турции как раз. И он вот прям по видеозвонку звонил мне, и мы выбирали каждую тарелку, чтобы она здесь как-то согласовывалась. Они все яркие, все нестандартные, с красивым орнаментом восточным. Мне кажется, ну, у нас получается, когда мы делали первый проект, первую часть ABI, у нас была вот эта большая светлая стена. Мы понимали, что вот в этом как раз интерьере она будет акцентная. То есть вход у нас был, сейчас у нас в другом, получается, переместился вход, а первоначально у нас вход был вот с левой стороны от меня. И человек, когда заходит, вернее, в помещение слева, он первое, что видит, он видит эту лестницу парящую и вот эту стену с этими невероятными тарелками, которые красуются на этой стене. И да, мы как видим, что многие люди, ну, мы хотели, чтобы здесь люди фотографировали, чтобы это было визитной карточкой ABI. Сабина, но и в этом пространстве ты продолжила историю тарелок. Да, ну вообще нам хотелось, чтобы человек, который здесь находится в этом пространстве, сидя за столом, да, принимая пищу, он мог там повернуться вправо, что-то увидеть уникальное, влево, что-то, чтобы его постоянно, чтобы приходя в это место, он постоянно находил что-то новое. Не так, чтобы вот пришел, он все понял, все осознал, что здесь происходит, а вот просто, чтобы человек сидел и мог рассматривать какие-то элементы, те же тарелки, те же витражи, может быть, красивые подушки, узор на красивых подушках, да, возможно, красивый там кашпо, который мы хотели тоже здесь сделать, подчеркнуть этот Восток. Вот. И вот мне кажется, вот в этом помещении, конкретно на этом полуэтаже и в другом помещении, мне кажется, нам тоже это удалось сделать. Здесь достаточно комфортно. Ну, естественно, после того, как мы реализовали проект, очень важно услышать мнение людей. Не просто твоих близких, да, которые хотят сказать тебе комплимент, чтобы тебе было приятно. Мы сами очень много сюда приходили, самоощущение тоже, ты же сам себя не обманываешь, ты же тоже понимаешь, комфортно тебе в этом помещении или нет. Ну, мы очень много спрашивали у людей незнакомых, случайно узнавали, вот ко мне подходили вообще абсолютно незнакомые люди и говорили, что вот даже с вами как получилось, я просто вам случайно, вы меня спросили, да, и я сказала, ну это да, это же мы, это же мой проект, это же наш проект с Ланой, вот, и так вот к нам спрашивали люди, и, кстати говоря, вот как ни странно, вот именно после ABI очень много к нам стали, ну вот ко мне стали обращаться, им вот хотелось вот этого уюта, какой-то уникальности, вот, и все в один голос говорили, что вот это не похоже на все то, что мы видим и то, что есть. И опять же повторюсь, то, что вот изначально ту задачу, которую я сама даже для себя ставила, чтобы это был нетипичный интерьер восточный, там темный, или все это, на тот момент, когда мы разрабатывали, все говорили, ну это лофт же там, из-за того, что мы обнажаем стены, там, да, кирпичную и каменную кладку, но на самом деле же это нет, это не совсем лофт, вот, и хотелось что-то сделать. Обычно, когда это делали все темное, какие-то темные детали, там черные, темные светильники, да. Мы абсолютно были против этого. Даже вот мы видим металлическое ограждение, да, вот эти перила, они тоже белые у нас, там светильники белые, потолок белый. Хотелось вот это все сделать, но чтобы, опять же, человеку было комфортно, да, уютно, чтобы он ощущал себя здесь, знаете, вот защищенным, в тепле,
тепле, и опять же, чтобы это все переплеталось с названием заведения, чтобы здесь было комфортно, тепло, уютно, как дома у брата, так и вот заведение Аби. Мне кажется, это получилось сделать. Это получилось. Я еще благодарна современным нашим архитекторам, вам, за то, что вы сделали так, что вот вроде бы место общепита, да, такого, где человек что-то узнает при этом, чем-то любуется, что-то его восхищает. Но это искусство в жизни вообще. Вот так это называется. И, конечно, за это вам огромное спасибо и тебе, и Лане. Итак, объект культурного наследия корректно подстроен под нужды нашего общества. Все сохранено и в то же время выглядит современно и стильно. Такие изменения, по сути, дают зданию вторую жизнь и радуют нас своей эстетикой.